работнику, который будет заниматься обслуживанием сайта. Также можно использовать это и при объяснении когда мы приглашаем фрилансеров, тоже объяснять, как, куда, что, какие ошибки исправить. Вот, показывая непосредственно на этом видео. Еще можно видео использовать для того, чтобы делать те же обзоры своих работ, которые вы делаете. Для своего рода для портфолио очень удобно, особенно кто программист, он меня поймет. Ну, и тех, кто сайты делает, показывать, из скольки страниц состоит сайт, то ли дело показать только один экран, ну, максимум два, то ли показать, как сам сайт состоит внутри, снаружи. Вот, больше дает информации о том, что вы можете делать. Как же используем? Да, что мы будем использовать для того, чтобы создавать эти записи своего экрана? Вот. Для этого вам всего-навсего понадобится просто ваш аккаунт в YouTube. То есть вы переходите в свой собственный аккаунт, прям показывает, заходите в аккаунт, нажимаете «Добавить видео». Нажимаете, symbolizing здесь an end Google Hangouts. as well as a beginning, Начать трансляцию. signifying renewal Начать трансляцию. as well as change. И нам For I have открывается sworn before you and Almighty God, специальная возможность создавать видеоконференции. our forebears prescribed Для того, чтобы nearly a century использовать, and создать 3/4 видеоконференцию, мы создаем, the да world и is very придумываем ей different now. название, например, тест. For man Ну, так holds как in вы his не mortal хотите hand сразу, чтобы это the понадобилось, power to abolish чтобы увидели все, all поэтому вы здесь forms of можете human ставить poverty ограничения. Я and обычно all добавляю forms of свою human супругу. life. То есть я просто And добавляю yet the и same буду рассказывать все revolutionary это beliefs дело ей. for which Вот. our forebears fought are still at issue around the globe. The belief that the Итак, rights of чуть-чуть man, пощелкав мне говорит о том, что come все, not from the режим готов, generosity я of the нажимаю state, «Начать», but from the и hand of мне God. открывается специальное We окошко. dare not forget today that we are Оно the не heirs of that помещается, к first сожалению, в revolution. экран записи, но я Let покажу the word все go forth основные from моменты. this time and place Вот. to Значит, friend здесь and у foe вас alike, в этом that the окошке torch has been отображается, to a опять new же, кого вы generation of пригласите. Опять Americans я пишу, born in this century, tempered by war, disciplined by a все hard and bitter практически peace, подготовлено. Сейчас proud of our ancient он heritage, отщелкает. and unwilling to witness or permit И здесь внизу у вас small будут undoing процентики такие, которые of those показывают, human rights to which this nation has always been committed, and to which we are committed today at home and around the world. что готово. После того, как Let every nation know, переключу, чтобы он whether it wishes us well or ill, мышки that привязываются. we shall pay any price, bear any burden, meet any hardship, support any friend, oppose any Здесь foe, кнопочка, вот здесь, видите, to assure the называется survival «Начать and the success of трансляцию». liberty. Не хочет показывать, он привязывает к мышке. This much we pledge and Окно. more. To those old allies Вот так whose должно быть cultural видно. and И после того, spiritual как вы origins нажмете we «Начать share, трансляцию», ваша трансляция we начнется. pledge the loyalty Вот. of Но faithful прежде friends. чем вы начнете запись, то есть United, именно с there этого is little we момента, как вы cannot нажмете do на кнопку «Начать in a трансляцию», host начнется of запись. cooperative ventures. Прежде чем вы начнете Divided, запись, there вам is еще little we необходимо can do. будет проверить, чтобы For we у dare вас not был meet здесь a включен powerful микрофон. challenge То есть at может all быть выключен, может and быть split включен. asunder. Вот. Это To those new особенность. states whom we Что же welcome надо сделать to the ranks еще? of the Это free, здесь есть такая штучка, we называется pledge our «Показать word экран». Видите, вот that когда вы one form of подведете colonial в control левый край вашего shall not have окна passed away, конференции, открывается дополнительное merely to be меню. replaced by a far more Различные. И iron здесь tyranny. есть меню с зеленым экраном We «Показать shall not экран». always И expect вы to find выбираете them экран, который supporting вы our view, хотите but транслировать. we shall always hope to find them
strongly Все, как только supporting their нажмете own freedom. поделиться, у And to вас remember начнет that in показывать the экран. past, Видите, у меня зазеркалился. those who foolishly sought power by riding the Вот. В back of чем the tiger интерес этого дела? ended up В том, inside. что в момент, когда вы будете проводить, ну, то есть, когда вы начнете делать запись, эта запись сразу же вашего экрана будет ложиться в Google аккаунте и сразу же будет Across the создаваться globe, полностью урок struggling или to что вы break там the именно bonds of делаете mass прямо misery, в Google аккаунте. we Добавится pledge видео, our которое вы best можете efforts to кому-то help показать. them help Итак, themselves, что я нажимаю, видите, вот For пока whatever отзеркаливание period is не видно, я required. нажимаю начать not трансляцию. because the communists may be Меня doing it, спрашивают прямой эфир, я not говорю, because да, we прямой seek their эфир, votes, и наш эфир but начался. because it is right. К примеру, там, If a возьмем free society и cannot что-нибудь help the many who are poor, введем, да, там, it cannot save the как few who are rich. делать запись. To our sister republics south of our border, Своего we offer a экрана. special pledge to convert our good words Да, into good проведем deeds маленький. in a new alliance for progress to assist free men and free governments in casting off the chains of poverty. Ну и здесь есть варианты, да, статьи, которые могут показать вам, как сделать запись экрана. Cannot Это если у become вас the этот prey способ of не hostile устроит. powers. Вот. Ну, Let возвращаемся all our опять neighbors know к нашему that we shall join with them экрану. to oppose aggression or Как мы subversion видим, anywhere что in the какое-то Americas. время будет записывать. And let every После other того, power как know вы закончите that this записывать, вы hemisphere нажмете intends to кнопочку remain «Завершить» и the запись master of завершится. its own house. Вот. И эта запись начнет формироваться прямо в облаках на YouTube. Сколько можно записывать? Ну, если вы вообще новичок, YouTube вам сначала даст уроки 15 минут. Но потом, по мере продвижения, так сказать, то есть, если вы будете хорошо вести, не выкладывать никакого лишнего контента, то это время будет увеличиваться. Лишнее имеется в виду, что чей-то чужой. То есть, если вы будете проводить записи, свои видео выкладывать, то вообще проблем у вас не будет. И через время у вас будет время довольно-таки широкое. Ну, у меня сейчас можно 8 часов записи делать. Может быть больше, и можно, но пока вот у меня 8. Итак, после того, как вы заканчиваете, нажимаете, хотя можете забыть. Ну, в общем, там вам показывает статус, сколько вы можете записывать. Before the dark powers of destruction, unleashed by science, engulf all humanity in planned or accidental self-destruction. We dare not tempt them with weakness, for only when our arms are sufficient beyond doubt can we be certain beyond doubt that they will never be employed. But neither can two great and powerful groups of nations take comfort from our present course. Both sides overburdened by the cost of modern weapons, both rightly alarmed by the steady spread of the deadly atom, yet both racing to alter that uncertain balance of terror that stays the hand of mankind's final war. So let us begin anew, remembering on both sides that civility is not a sign of weakness, and sincerity is always subject to proof. Let us never negotiate out of fear, but let us never fear to negotiate. Какие-то операции делают, и в зависимости от времени, вот видите, уже идет мой экран. Let both sides explore what problems unite us, instead of belaboring those problems which divide us. Let both sides for the first time на этом, в общем-то, добавление записи и закончено, но если вас интересует еще как можно обрабатывать в интернете, то потерпите еще пару минут. Хитрость заключается в том, что в самом YouTube есть очень простой видеомонтажер, которым можно половину проблем, связанных с редактированием
ваших Together let us записей решить explore the прямо stars, здесь, никуда не отклоняясь. conquer Я не the буду desert, ждать, пока запись не eradicate обработается, он не появится tap в the ocean возможностях depths, редактора, and поэтому я возьму encourage the прошлую arts and запись, commerce. какую я Let перед both этим уроком sides тестировал, unite to heed и буду in на all основании corners of ее the делать. earth Вы можете the здесь, видите, command of добавлять. Isaiah to undo the heavy burden and let the oppressed go free. Вот, вы можете добавлять If a в beachhead of cooperation видеозаписи. may push back the jungle of suspicion, Вот, устраивать let переходы, both понятно, что и sides также join in есть creating a new endeavor, очень простые not a new balance обработчики, of там power, можно ее уменьшить, but a new например, world of law, вот, чтобы с where the какого-то strong are момента just делать. В чем and the именно weak уменьшить? secure Дело в and том, the что peace сервис preserved. конференции в начало записи обычно All this вставляет will not be finished такую вот in the штуку, first 100 days, что он, nor will it be сейчас я finished in покажу the на first одной из 1,000 days, nor in the life of записей, this administration, nor even чтобы вы perhaps прямо in our увидели. lifetime on this planet. But let Вот, us например, begin. вот этот возьмем. Видите, да, буквально это пара секунд. In your hands, my fellow Она может citizens, вам не понравиться, поэтому more мы than в этом mine, редакторе можем спокойненько will удалить. rest Вот the ждем final success or failure и все, of our и cause. удаляем. Since this country was founded, Вот видите, ползунок прям each ходит. generation of Americans has been summoned to give Всё уже. testimony to its national loyalty. The graves of young Дальше, Americans что вы можете делать? who Еще можно answered the тут call фильтр to наложить, service например, сделать там around the черно-белым globe. запись свою. now the Ну trumpet вот. Можно summons us сделать из again, нескольких вариантов записи. not as a call Что to еще bear хорошо, arms, когда у вас текст though arms плотный, we монотонный, need, можно немножечко not добавить as a call to музычки. battle, Здесь вот видите though in дополнительные battle we эффекты, are, которые можно добавлять. Ну but и a фотографии, call to видео bear the можно burden добавлять. of a Также можно long музычку. twilight struggle, Ну и, к примеру, вот year in здесь and year out, rejoicing in hope, patient in tribulation, a struggle against the common Так что enemy прямо of man, сейчас повторите все эти действия для того, чтобы вы могли хорошо их and war запомнить. itself. И тогда вы Can we forge научитесь, against как these делать enemies захват экрана, a используя grand только свою and global программу. alliance, Только интернет и браузер. north and Что south, может east произойти? and west, Какие подводные that can камни? assure Когда a вы more первый fruitful раз life будете, for all если вы mankind. вообще никогда еще никуда Will не you входили и join не in пользовались that Google historic конференциями, то при первом подключении к конференции вас попросят установить программу Google House. In the Вот long она history of the несложная, world, она нужна для того, чтобы only a отдавать few ваши вот эти generations все устройства have been granted the role в интернет при of defending включении freedom конференции и также in its hour of просматривать звук в maximum danger. конференции. Если I же вы do уже not shrink пользовались from до this этого, то у вас вообще responsibility. не I возникнет welcome it. никаких необходимостей. Вот и весь такой секрет, как I очень do просто not создавать believe видео. Если that вам any of us понравился этот урок, would exchange поделитесь с places with друзьями, any чтобы other они тоже people знали, как or any можно, other generation. ничего не устанавливая на The своем energy, компьютере, the faith, абсолютно the спокойно devotion записывать свой which экран we и сразу же bring to выкладывать this его endeavor в YouTube. will light our country and all who Подписывайтесь на serve it, наши на and the мой glow канал from that и fire получите еще больше can truly light the уроков о world. том, как можно And so, использовать my fellow существующие программы Ask для того, not чтобы what your удаленно country can работать. do for you. Ask what you can do for your country.